С того момента, как мы приехали со Станицы, мы здесь пробыли, ну, не имея три месяца, и после того нашли квартиру и переезжать начали. И нам дали мебель, посуду, все, что нужно. Продукты дали. Сейчас живем нормально, обустроились. Муж работает, я работаю, ребенок в школе. Так как еще платят всеселенские, ну, как бы мы ими платим, да, и как бы, а то на питание идет. Приехали мы сюда 18 сентября прошлого года, то есть вот будет год, как мы здесь. Но, по сути дела, именно вот официальную работу мы нашли вот с 1 августа, нас оформили. То есть все это время я стояла в центре занятости на учете. Мне подыскивали работу, но, учитывая, что у меня маленький ребенок, мне либо график не подходил, либо как бы, зарплата была настолько мала, что за такую маленькую зарплату, конечно, не хотелось бы работать либо я не подходила по каким-то причинам. Все это время официально я не работала. Единственное, что мы здесь помогали волонтерами, когда мы получили помощь от Нейми, и мы увидели, что людей много, и они физически не справляются, и им нужна помощь, мы сами изъявили желание приходить сюда, помогать таким же переселенцам, то есть у нас есть списки, мы все это Помагали здесь девочкам, які здесь работают. Ну так як ми и і вот отак ми до сих пор продовжаємо общатися. Громадська організація «Неймія» мія з перших на Закарпатті почала допомагати. Переселенцям, які постраждали внаслідок конфлікту на Донбасі та анексії Криму, це була і гуманітарна допомога, це була психологічна юридична підтримка. Гуманітарна допомога була також в якості продуктових пакетів від різних волонтерів, приватних підприємців з-за кордону. І о, Дітки мали змогу влітку відвідувати табір безкоштовно. Це були дітки-переселенці і також дітки загиблих воїнів в АТО. Допомога це завжди добре, але люди повинні якось самостійно о, самостійно забезпечувати себе, якимось чином ми хотіли допомогти їм реінтегруватися. І саме в цей момент в інтернеті ми побачили проєкт. Реагування на соціальні та економічні проблеми внутрішньопереміщених осіб, які реалізовуються програмою розвитку організації Об'єднаних Націй за фінансові підтримки уряду Японії та в партнерстві з урядом України, було виділено 6 мільйонів доларів, з яких 1,5 мільйони саме на підтримку проектів щодо співфінансування новостворених робочих місць. Пріоритетними областями були звичайно східні. Ну, але ми зателефонували, пояснили ситуацію, що на закарпатті також є особи, які постраждали від конфлікту, переселенці. Їм також потрібно продовжувати життя своє. Звісно, Одеса, Харків більші міста ніж Ужгород, але на відносно невелику Закарпатську область більше 4 тисяч переселенців, тільки зареєстрованих. Це теж по відсотковому відношенню зовсім немала кількість. Ну але грантодавці чомусь вважають, що більше сфокусовувати свою допомогу потрібно туди. І ми все таки вирішили ризикнути, спробувати написати проект. Шанси в нас були невеликі. Ну і дякуючи Богу, наш проект був підтриманий. в межах программы про ООН по спфинансированию рабочих мест. Ну, ребенка отправили в школу. Ну, он так разговаривает уже, некоторые бывают, интересуются, а как говорится, говорит на украинском языке, говорит как это типа говорится. Там... На русском или на английском интересуется, да. Поначалу он не хотел в школу идти. Нет, сначала, ну как бы когда еще не было 1 сентября, он э, не, ну, наоборот хотел в школу. А потом, как уже подошло к этому моменту, мы уже не хотели, не хотели в школу идти. Он плакал, но уже чуть-чуть уже привык. И как бы просто, что новые, новые люди, да, новая обстановка. Поэтому плакал. Там, ну, как, как, с мальчиком подружился, и, и бывает обижают, и, ну, как бы, и хорошо бывает, ну, по-разному. Звісно, в них є ностальгія за їхнім тим життям, за їхнім містом, де вони народилися, їх всіх тягне повноцінно вони щасливі, щасливими, поки що тут себе не відчувають. Ну, це зрозуміло, це вже людський фактор. Але однозначно, починаючи, як вони приїхали сюди з нуля, чекали на якусь допомогу і знали, що сьогодні вона є, завтра її може не бути. Хоча б принаймні якась стабільність у них вже є. І вони можуть більш спокійно. Засинати, прокидатись зранку, не переживати, що сьогодні я не буду мати чого свої ті дитині дати поїсти. По Образованию я филолог. Я филолог, я закончила Донецкий национальный университет филфак. Я преподаватель украинского языка и литературы. У меня, скажем так, искали работу и в том направлении, и в направлении все-таки по моей специальности. Мне и секретарем предлагали, и администратором отеля. То есть разные были варианты. В данном случае здесь мне удобен график работы. Потому что опять-таки я повторюсь, у меня маленький ребенок, которого нужно, у него должен быть режим, и, и сон, и прогулки и все остальное. То есть здесь мне подходит и график работы, и здесь мне подходит зарплата. Ну, согласитесь, что на 900 гривен сложно сейчас прожить, да, с учетом, что мы еще снимаем квартиру. И как-то и кушать за что-то надо Про одежду я молчу, мы уже давно ничего не покупаем вот. Но 900 гривен, согласитесь, это маленькая зарплата и Я понимаю, что многие здесь получают такие зарплаты Но это сложно выжить на такие деньги Тем более при графике с 9 до 6 При условии, что маленький ребенок, которого нужно отвезти в детский сад Вечером забрать, потому что воспитатели тоже люди У них тоже свои семьи, они не будут сидеть там до 9, до 8 ждать, пока я заберу своего ребенка. Поэтому, ну, как-то вот такие моменты жизненные, просто где-то подстраиваемся, где-то отказываемся, это жизнь. Я думаю, любой человек так будет поступать. Ну, я тут еще раньше помогала девочкам, ну, меня просили, я помогала, ну, поработать, и потом уже со временем, как ребенка устроила в этот в школу, тогда тоже пришла помогать девочкам. Сказали, что приезжай, оформ ну, будут официально оформлять. Я посуду мою, там ну, в кафе девочкам помогаю. Дітям накривати на столи, поубирать. Наразі в нас працевлаштовано 14 внутрішньо переміщених осіб. Це є різні професії. Це є кухарі, це є пекарі, це є офіціанти, вихователі, які навчають діток за методикою в Монтесорі в садочку. Ну і робітники зеленого будівництва. А ну, ми брали тих людей, в кому ми були впевнені, які в нас э, потрібна була якась волонтерська допомога, колись э, вони не цуралися і безкоштовної допомоги нам ага, розкажи мені, пожалуйста, вот про може роботу более конкретно. Коли ми здійсню ходилися, ми став на біржу труда. Там буквально, я не знаю, да, ну, может, месяц, меньше даже. Он месяца даже не стоял на, на бирже. Он вообще по профессии водитель, ну там автокрановщик. Ну, ему любую давали работу. Он ходил, да даже не, ему сразу дали эту, эту работу, да, он пошел, постажировался и начал работать там. И вот это что сейчас работает. Это работа со жгутами, там они плетут жгуты на автомобиле. На автомобиле. Ну, они знали, что переселенцы, да. Они по документам уже видели в паспорте, даже же паспорт приносишь, они уже по паспорту смотрели, что переселенец. И вроде бы все нормально. И даже он сейчас вот это на работе немножко уже. Там же ж не не только ж, ну, украинские, да, Там же ж разные национальности работают. Он уже немножко mm -hmm. ну, язык э, венгерский да. Что он говорит? Ну чуть-чуть так вот, ну как бы там разговаривает, ну как бы немножко спрашивает, ну как как переводится, записывает. Жінку легше про це влаштувати. Жінки не цураються будь-якої роботи. Вони хапаються, вони хочуть підтримати свою сім'ю, а чоловіки їм уже складніше. Вони хочуть суто по фаху працювати, вони не хочуть нижчу заробітну плату, ніж у них було. Вони хочуть, можливо, якийсь статус, якщо це були статусні. Ну і професії у нас просто такі, де більше все-таки жіночої сили потрібно. Ну, что же, вот здесь, на имя, я его тоже трудоустроила. Он стоял тоже в центре занятости на учете. Точно так же ему предлагали разные варианты. Вот. Ну, как бы мы жили за те деньги, которые нам платила, платил центр занятости. У меня была своя сумма, у него своя сумма. Ну, вот сейчас по времени получается, что мы официально уже закончился наш, скажем так, учет и непосредственно вот на имя я трудоустроила. Самі розумієте, у нас є складнощі в Закарпатті з працевлаштуванням навіть місцевого населення. Багато хто від'їжджає на заробітки. Це хіба що з часом, як вони перезнайомляться, можливо, по знайомству, можливо, десь за сприяння центру зайнятості, всяке може бути так. Ну, я думаю, що все-таки більш потрібно знайомитись з місцевим населенням, щоб люди бачили, що це такі ж люди, як і ми, щоб їх хотіли залучати до роботи. Тому що серед них є колосальні працівники, хтось не бачить свого життя вже там, бо вони знають, що там нема куди повертатися, все розбомблено. А є в нас дівчата, які кажуть, що при малішій можливості вони повернулися додому. Хай би вони там не їли стільки, не, не пили, але вони хочуть додому. Там в них близькі, позалишалися, все-таки родичі. Складно. Там зараз залишилася сестра і бабуся в одному дворі живе, сусідка. Зараз, поки вона дзвонила, говорить, пока не стреляют, пока уже как неделю-две где-то ну, перемирие. Спрашивали, ну как, что мы, как мы, как и малой. Я говорю, все нормально, в школу ходит потихоньку, это же как первый класс, там, занимаемся уроками с ним. У меня сестра спрашивала, когда мы вернемся. Просто я не знаю, когда это будет? А некоторые возвращаются, да, там говорят, что некоторые уже вернулись. Но сейчас там работы нет, ничего нет, ну, как бы там, например, мне, там, нам там нечего делать. Это у нас школа сгорела полностью, одни стены стоят, садик работает, вроде бы и дети, да, говорят, что тоже появились. Ну, как бы магазины стоят, но некоторые позакрывались, поуезжали. Там больше остались такие ларьки. Ну, там ну, можно покупать, конечно. Там на базарчик, типа бабушки, дедушки выходят. Больница есть одна. Работает вроде бы. Ходят туда люди. да. Ну, только что, я не знаю, уже ремонт, наверное, сделали. Крышу тогда немножко повредила. Милицейский участок. Поврежденные тоже, но его с двух сторон вроде говорят. Но я смотрела с одной стороны, с другой стороны там просто ну, идут дома, как бы обойти я не знаю, как там обходить, но я не видела. А так вообще да, как бы там ремонт надо, наверное, с самого начала начинать. Наверное, у каждого там поврежденное, а есть вообще полностью ни стены ничего у нас был адвокат. Его убила где-то в начале, ну как вот это началось, немного время прошло. Ну, вот эта война, да. И его потом говорили, что его осколком перерезала пополам. И сгорели люди. Ну, в станице говорили. Ну, как бы я не, я не видела. Но говорили, что люди там сгорели. Ребенок интересно, как он скучает за тем своим миром. За... Да, скучают, но сейчас этих, ну, с, даже садиковские, с кем он ходил в садик, их сейчас нет, они поразъезжались. Мы сейчас пока здесь, а там будет видно уже. уже как-то устаканилась наша жизнь, что-то стало понятно, что-то стало как-то более спокойно какое-то отношение к каким-то моментам жизненным, где-то какие-то обиды в сторону ушли вот. и уже конечно более стабильная жизнь стала Ну как стараемся, хотим как бы чего-то большего будем стремиться, потому что маленький ребенок, которого нужно поднимать, воспитывать, давать образование, в конце концов, воспитать просто хорошим человеком, который будет полезен своей стране.